мнение, я уже не говорила о минутах, это одно из уникальных свойств астромонолита. То есть первое, что почувствует человек, используя астромонолит, это уход вот этой нестерпимой ноющей боли. Совершенно верно. Для людей с артритами, артрозами, другими заболеваниями суставов, пожалуйста, очень важно, что происходит не просто обезболивание, а восстановление суставов на клеточном уровне. Астромонолит помогает вашему организму изнутри начать проблемы. А вообще есть ли категории людей, кому в первую очередь будут рекомендовать